Оперативна нарада 27 серпня розпочалася з підведення підсумків стосовно свят, які пройшли у нашому місті цими вихідними. Неприємною стала новина про те, що місцевий фонтан після свят більше нагадував великий смітник для зберігання пляшок, пакетів та недопалків, адже для відновлення фонтану було докладено чимало зусиль працівників жрео та жовтоводського водоканалу. Шановні жовтовоці, бережіть своє місто і цінуйте те, що для вас роблять. Наше місто розпочинається із нас з вами. Пам'ятайте це. Продовжилася оперативна нарада доповіддю представника поліції. У період з 20 по 26 серпня до Жовтовоського відділу поліції надійшло 258 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні та інші правопорушення. Із них крадіжок – 12, Шахрайств 4. ДТП без травмованих – одне, раптових смертей 11, безвісно відсутніх 7, 7 встановлено, тілесних ушкоджень – 3, зберігання наркотиків одне, збут наркотиків одне, 10 пожеж та інших подій 202. За аналогічний період було складено 64 адміністративних протоколи, з яких 58 це за порушення водіями правил безпеки дорожнього руху. Включаючи три протоколи за керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, насилля в сім'ї, два протоколи, куріння тютюнових виробів в заборонених законом місцях чотири, розпиття пива або спиртних напоїв в громадському місці, три протоколи і ухилення від виконання батьківських обов'язків один протокол. За свята пройшли у нас більш-менш спокійно, надзвичайних якихось подій, правопорушень. Допущено не було. Дрібні були там, але вони локалізовувались швидко і я думаю, що це все залежить від культури, відпочинку самих мешканців, в тому числі і те, що вони залишили після себе. Обслужували ми всі мероприятия, которые проходили в городе. Вот. С работой справились. Сегодня мы заканчиваем последней уже уборки участка благоустроя забирать последний мусор с пляжа парка и парка Славы. В принципе, вся работа сделана. Вот. Сегодня все, вся техника вышла на уборку большое количество мусора за эти три дня. Были места, где было переполнение контейнеров, но сейчас справляемся. Все-таки три дня были люди дома, занимались там. Вот. Оплата населения немножко сдвинулась, за что мы сдвинулась. Но не настолько, чтобы можно было в ситуацию, но порядка 50% мы сегодня имеем. То есть кто-то понемножку откликнулся. Еще неделя есть в этом месяце для проведения сточных оплат. И на этой неделе нам должны объявить цифру, а какая назначена субсидия по нашим услугам. Вот. То есть будем уже понимать, на что нам <coughs> ориентироваться. Вот. Э, ну, по-прежнему, значит, э, хочу вам дать цифру по этому месяцу, э, чтобы было представление о том, э, участки КПЖР, которые убирают придомовые территории, вывезли э, с начала месяца на, копи... на... на 372 куба э, сметя. Все до единого ОСББ вывезли на этом фоне 4 куба. То есть совершенно несопоставимые цифры. Это весь мусор в наших контейнерах. Ну, просто так, для информации, мы его вывозим, мы не имеем права оставлять мусор контейнера, потому что он перемешан с бытовым мусором, вот, что недопустимо, тем более жара такая стоит. Мы эту работу делаем, остановиться не можем. Но, опять же, прошу и призываю ну, к какой-то порядочности и к э, э, взаимному <сослушные> сотрудничеству. Противопожарные мероприятия проводим, э, насколько это возможно, такая стоит сушь. Вы видите в новостях, что горят практически все полигоны, какие только есть. Ну, пока значит, до нас огонь еще не добрался близко. Я думаю, что будем бороться. Так все рабочий. По эксплуатации жилого фонда зачетный период с 20.08.18 по 26.08.18 года. Заявок по текущему ремонту поступило 186. По отоплению 6%, по холодному водоснабжению 68%, по каналізації 22, по кровле 19%, по электроснабжению 37%, по штукатурним плотницьким роботам 35%, заявки по аварийной службі 106. В целом виполнені заявки на 96%. Три дня праздничник пройшли по аварійній службі. Один стоячок по кропотки на 8 был перекрит. А так в основному все в текущем ремонті. выполнялось. Прочистка сетей канализации 81 погонный метр, замена по текущему ремонту труб 33,1 было, выполнен текущий ремонт мягкой кровли 431,42, жесткая кровля 16 квадратных метров. Санитарная чистка города. Значит, произведен вывоз мусора и веток с внутридомовых территорий 97,2 метра кубических. Произведена уборка закрепленных территорий. Это бульвар Свободы, Улица Гагарина, Хмельницького, Європейська, Европейська, Слави готується к праздникам, выполнен по костров балка терновата, тоже подготовка к мотокросу закріпленной территории и вывозка мусора была 43,2 метра кубический. По задолженности по квартплате на 1.08 21 737 000 гривен. Уровень проплат за август месяц 65,3%. Значит, выплатили заработную плату рабочим за июнь місяць дали 10%, за июль 75%. ИТРОВЦ дали за май и июнь. Задолженность по зарплате снизилась на 15 тысяч где-то. Задолженность по бюджету так і осталася льготи, Ну, Все в штатном режиме. Работаем, убираємо, чистим. Вчера в 17.05 произошла посадка напряжения в сетях электрических, и у нас отключилась система частотного регулирования, автоматически вошла в аварийный режим. Значит, с 17.10 до 17.20 было, так сказать, понижено водоснабжение города. Мы вышли на нормальный режим. В общем, система водоснабжения была запущена в штатном режиме. По за прошедшую неделю выполнена замена 6 единиц запорной арматуры. В восьмом микрорайоне мы заменили 120, 140 метров погонных полиэтиленового трубопровода диаметр 110 мм. И сейчас практически 8 микрорайон у нас полностью реконструирован. Осталось 85 метров в районе от 50 магазина до 28 дома по улице Кропоткина. По другим работам на сегодня ведем замену напорного коллектора по улице Заводской. Также на выходные на канализационного коллектора, также на выходные 24 -го числа горела лесополоса в районе очистных сооружений поселка Марьяновки было задействовано подразделение ВПЧ-39. Спасибо пожарным, ликвидировали, возгорание сухостоя. Ну и на сегодня хора у нас 3,5 тонны. Работаем в штатном режиме, очистку питьевого водоснабжения ведем в нормальном режиме. Ну, на сегодня мы временно, так сказать, понижаем давление в ночной период времени для экономии хлора, так как следующая поставка, которая будет 3 числа, ну, все решить. Если будет поставлено нам в сумме не 5 контейнеров полных, значит, после 3 сентября мы выходим на нормальный режим водоснабжения. По, хочется заметить, по селищу Сухобалка. У нас было заседание комиссии ТЭП и ЧС на котором мы принимали решение о э, установке облика воды с поживачами. На сегодня мы имеем выданных предписаний на переобладнание узли облику и установление это процент выполнения 46%. Мы на имя городского головы написали письмо с адресами конкретными, которые не отреагировали полностью на наши предписания. Просьба передать инициативной группе Савича Сухобалка и депутату для принятия мер, потому что водоснабжение устойчиво не будет в этом населенном пункте. Ну, есть проблемы также по магистральному водоводу, надо тоже решать на зиму, чтобы произвести замену и, так сказать, этот поселок забеспечить централизованным водопостачанием 100%. Ну, проблем много, решаем сейчас. Задолженности по зарплате нет. По электроэнергии тоже. Ну, а так все в штатном режиме. Желтовод стеклосеть проводит сейчас работу в двух направлениях, обычно, как обычно в межотопительный период. Первое – это подотока, выполнение технических мероприятий, подотока к зимнему периоду, к новому отопительному. И второе – это работа с населением по долгам. На прошлой неделе мы выполняли работы ремонтно-восстановительные на пяти участках. По городу работы в принципе выполнены. Продолжаются еще работы на этой неделе по ремонту 700-ки восточной подающей магистрали. На 500-ке заменяли задвижку. Вернее, ставили, проводили реконструкцию, ставили новую задвижку. Это в районе вот, Меховой фабрики. Проводим работы по остальным, согласно графика, по остальным точкам, согласно графика. Что касается... выполнения, вернее, работ с населением. Уровень расчета населения сейчас с начала прошлого отопительного сезона 86,7%. В принципе, мы надеемся, что уровень расчета к началу отопительного сезона дойдет до 100%, потому что это всегда залог своевременного начала отопительного сезона. Обращаю внимание населения тех потребителей, которые заключили договора реструктуризации, то есть те, кто получает субсидию, и они, согласно постановлению Кабинета министров, должны были заключить такие договора. Обращаю внимание этих людей на то, что оплата должна производиться на протяжении всего договора, то есть и в межсезонье, в неотопительный период. То есть если не будет выполняться потребителям выполнение условий договора, мы передадим данные в управление соцзащиты, эти граждане, эти потребители будут лишены субсидий. Поэтому еще раз обращаю внимание э, таких жителей, что необходимо выполнять условия для того, чтобы не лишиться субсидий как раз во время отопительного сезона. Э, что касается промывки домов, вопрос поднимался на, оперативно, на прошлом оперативном совещании. Э, немножко увеличился процент э, выполнение работ по промывке, в частности, ОСББ процент вышел за 50%, то есть превысил немножко 50%, у ЖРО немножко меньше, около 47%. Но ну, я обращаю внимание, что мы сошлись на том, что э, жители, потребители ОСББ и в ЖРЭО, они будут выполнять э, то протокольное доручение, которое было на совещании при городском голове и заступнику мисского головы Харитону, которое было в начале августа месяца. От 3 серпня, да. Поэтому совещание предполагало, что эти работы надо будет выполнять. Мы ожидаем гарантийные письма, если таковые будут от ОСББ. Но я еще раз обращаю внимание, согласно правил технической эксплуатации тепловых сетей и оборудования, промываться должно все оборудование для того, чтобы не ухудшить тепловой режим в жилых домах. Если такое решение будет принято, я имею в виду решение, чтобы не промывать В этот отопительный сезон какой-то дом, який какой АСББ. Значить, ви повинні інформувати об этом і ваших жителей. Ще крім того, наша бригада продовжує встановлювати ті лічильники теплової енергії, які ми придбали за власні кошти. На сьогодні близько 50% ми встановили. До початку опального сезону ми плануємо придбати ще декілька лічильників для того, щоб їх встановити. Я звертаю увагу також на деяку безвідповідальність деяких представників ОСББ по відмові від встановлення лічильників після того, як вони нам надали гарантійні листи. Процедура вона передбачає на те, що ви до нас звертаєтесь, даєте згоду. Пишете гарантійні листи, ми замовляємо проєктну документацію, розраховуємо кошториси, витрачаємо кошти на це, а ви потім відмовляєтесь і ми будемо вимагати від вас відшкодування як мінімум витрат на розробку проєктної документації. Якщо таке буде далі продовжуватись, то я вже не говорю про те, що ви будете затримувати загальну підготовку до опального сезону в цьому питанні. Тому я б просив би ті, хто мають наміри, щоб їм встановили прилади обліку теплової енергії, більш відповідально до цього питання ставитись. В принципі, в мене більше питань немає дякую. Актуальною проблемою на сьогоднішній день залишається проблема з великою кількістю безпритульних собак, які кусають мешканців нашого міста. Майже кожну оперативну нараду піднімається це питання, але ніхто не реагує та не намагається вирішити цю проблему. З приводу покусів у нас до нашої лікарні зверталися власники трьох собак: це домашні тварини, які покусали, тому вони зараз знаходяться під наглядом. Ці тварини щеплено було чотири тварини за минулий тиждень. Це два кота, два собаки. Вакцина проти сказу є в наявності. У нас отримали ми. Еще за, ну, за бюджетные кошки отримали эту вакцину. Тоже праздники всегда ожидаем. Для нас праздники всегда это большая нагрузка. Мы работают у нас круглосуточное приемное отделение, все узкие специалисты всегда ургентируют и плюс выводим еще детских специалистов, которые тоже работают по детскому отделению. Но праздники прошли очень хорошо, я считаю, более-менее нормально. Не было особо таких не криминальных не было, ну, было 10 обращений, но они были несложные. практически все обслужены амбулаторно, не госпитализированы. Экстренные операции были, да, из 30 операций за неделю, 13 было это экстренных. Ну, понятно, что это, в общем-то, в основном не травмы. Вот. И, э, в общем-то, ну, всех интересует состояние ребенка, который у нас находится в реанимации. Мы уже практически больше недели боремся за ее жизнь. Постоянно у нас э, врачи и медсестра находятся рядом. Контролируем все параметры. Что нам удалось? Нам удалось, э, в общем-то, стабилизировать э, сердечный ритм. То есть уже ребенок без норадреналина. Вот. И плюс ну, параметры крови тоже более-менее сейчас нормализовали. Потому что хорошо, что у нас есть и своя трансформация мы переливали кровь, подняли гемоглобин, в общем-то, более-менее. Каждый день находимся на связи с реанимационным центром. У нас хорошо под Днепропетровской области, конечно, есть РКЦ, но контролирует ребенка сам главный детский реаниматолог, постоянно с ним на контроле. И, в общем-то, сейчас мы уже доложили с утра, ребята, и вынесли такое решение, что сейчас выезжает экстренная служба, осматривает и, в принципе, считает, если ребенок транспортабельный, то сейчас они, в общем-то, заберут ее в Днепропетровск нейрохирургию. Ну, что это даст? В принципе, у нас такой аппаратуры нет, это только очень серьезные центры, где можно будет изучить состояние мозга, все электроэнцефалографии сделать и посмотреть, в каком состоянии, ну, как реально что-то можно еще предпринять, потому что пока стабильно, более-менее. Благодарим всех, конечно, и да, Анна Смольская, Герда, Мишу Мурашкина, всех ребят, которые, все, кто приходит, вот, помогают, потому что действительно медикаменты сейчас очень дорогие. Ребенок на двух антибиотиках сейчас, и на достаточно серьезных антибиотиках, которые там одна ампула стоит до 500 гривен. Вот, спасибо всем за помощь, спасибо всем за поддержку. Ну, конечно, иногда срывают врача с работы, очень много приходит, очень много. В принципе, мы даем информацию, но э, такие вот походы тоже немножко мешают в работе. Потому что кроме Киры есть еще пациенты, которыми работаем. Вот. В основном, вот, честно говоря, ожидали побольше, но всего с алкогольной интоксикацией поступил один человек. И то Конечно. женщина, да. А так, да, и то женщина. Находится сейчас, да, на, уже с реанимацией ее вывели, откапали, но в принципе более-менее стабильно. Более-менее отработали хорошо. Я считаю, что вот, с, с собаками, вот, с укусами собака обращалась к нам 7 человек. Три это домашние, остальные находятся на прививках. И вот за последний день вот, поступил мальчик 14 лет, достаточно такие серьезные укусы в область ягодиц. Э, собака в районе э, Радуги. Там они опять, в общем-то, оживились. Ни одна собака там, мы сами видели, проезжали. Ну вот ребенка 14-летняя, там собака покусала. Сейчас находится у нас в отделение на прививках. И поступали тоже малыши, был с ожогами. Ну, понятно, что маленький ребенок, не всегда родители могут усмотреть. Я хочу обратить внимание тоже, пожалуйста, сейчас не зима. Горячий чай, в общем-то, и горячие напитки, желательно это двигать подальше от детей, потому что ну, не успел посмотреть, ребенок уже на себя вывернул. Это такое дело, поэтому следить за этим. И тоже за предметами иногда дети, они в игре, чтобы посмотреть, чтобы у маленьких детишек не было таких металлических шариков, какие-то эти, потому что они глотают эти вещи. Вот, в принципе, проходит, да, иногда в нос. Был у нас такой случай, когда лор-врач длительно наблюдал ребенка с таким гнойным ринетмоэдитом, а потом удалось вытащить оттуда зерно, да кукурузы, которая уже дала корни. Поэтому шел гной. Поэтому тут, конечно, надо следить, чтобы у ребенка под руками таких вещей не было, либо своевременно просто обращаться. Вот хочу опять сказать о своевременном обращении. Мы сейчас имеем актилизы, то есть если есть инфаркт, то проводим сразу же тромболизис. Вот на прошлой неделе был такой человек, так что, в принципе, только своевременное обращение, не сидеть дома. И те операции экстренные, которые были, был, к сожалению, гангренозный аппендицит, тоже Немножко пересидели дома. А так, в принципе, работаем. К зиме мы готовы, все, мы уже, акты у нас подписаны уже, все, я докладывала на прошлой планерке. По флюорографу у нас ну, есть три пропозиции, мы сейчас уже подписываем, в стадии подписания договора мы им направили, они должны были нам уже все свои передать, вот, они должны сами приехать, установить и два года гарантии дать. Так, в общем, такая договоренность была, ждем, но ну, тут праздники немножко выбили из колеи, понятно, что немного в этом плане. А так, ну, да, пока на позапрошлой неделе мы созванивались, там председатель был неделю в отпуске, на этой неделе, к сожалению, пока нам там 4 дня было, ничего нам пока не сказали. Но надеюсь, что мы на этой неделе уже будем конкретно знать, когда определять, дадут ли доручение области.